Вот, а вот это, который 32, который вы изначально хотели. Здесь получается общая сначала изоляцию он нормально срезает, она более-менее круглая. А вот эти жилы, которые плоские, уже похуже. Ну, могут сбиваться. Вот тут прорезал. Вот, например, это медный. Вот это алюминиевый. Ну вот здесь лучше его зафиксировать 4 болтами, чтобы он не съезжал. Так, чуть надо вот эту отпустить, чтобы она сильно глубоко не прорезала. Ну вот.